Всем привет, дорогие друзья, с вами Роко, и сегодня я покажу, как построить камин. Вот как наш камин будет выглядеть. Сейчас, значит, нам понадобится практически все, что у меня сейчас в инвентаре. Значит, вы можете его как хотите обделывать по красоте. Значит, вот, мы зажгли наш камин, он у нас горит. Все. Нажали, и он потушился. А вот снова горит. Как же построить этот механизм? Вот как он выглядит. Довольно-таки незатратный, просто много кирпича надо. Давайте построим его. Вот так вот делаем все мы. Нам понадобится раздатчик. Вот так вот мы делаем. 3 раздатчика ставим. А сверху ставим наш адский камень. Ставим сверху. Здесь ломаем. Без задержки. Ставим. Здесь ставим редстоун. Проводим вот так, потому что если поставим здесь, будет замыкание. С этим ничего не получится. Подводим его вот сюда. Сюда вот мы его подвели. Все. Теперь берем этот блок и этот блок. А здесь нам надо плита. Вот плита нам надо для того, чтобы здесь закрыть вот так вот блок. И здесь закрыть блок. Так вот. Что оно не ставится. Так ставится. Ну вот. Мы все вот так вот красивенько здесь заделываем, чтобы ничего не было видно. Вот так вот. Все. Здесь мы ставим кирпич. Здесь мы тоже ставим кирпич. Вот так вот. Здесь мы так ставим кирпич. Значит, делаем вот так вот. Так вот. Потом здесь все строим. Вот так вот делаем. Берем наш раздатчик. Сломаем этот блок и ставим его вот так вот. Наш раздатчик мы так прячем, чтобы не было видно, чтобы все было красивенько. Так, все вроде бы. Здесь мы тоже вот так вот делаем. Здесь у нас будет кнопка. Проводим все вот так вот. Вот этот блок обязательно здесь должен ставить. Без него можно, конечно, подвести вот так вот, и все будет работать. Но это лишний редстоун тратить затратно. Можно это все делать из земли, если захотите. Потом нам еще нужны прутья железные. Железные прутья мы делаем, ставим так. Можно вот здесь рамки поставить, как я поставил. Вот здесь вот. Вот. Чтобы красивенько было. Здесь закрываем все. Так, чтобы видно не было. Вот так вот у нас получилось. Да, мы не заправили наши раздатчики.
Для этого нам понадобится огненный шар, 3 стака. Можно меньше ложить, можно больше, полностью все заполнять. Все. Здесь уже без разницы, каким блоком закрывать, чтобы не было видно. Вот у нас все пошло. Так, проверяем. Здесь тоже все. Берем именно одно ведро воды, так как раздатчик забирает воду. Все. Потом снова нажимаем. Все хорошо, все получилось. Он работает. Спасибо за просмотр. Если вы впервые на моем канале, то подписывайтесь. Если не впервые, то обязательно поставьте лайки. С вами был Роко. Всем спасибо. Всем пока.